Светлана, да. Меня зовут Светлана Богданова. Ростов-на-Дону, да? Нет, я из города Зернограда Ростовской области. 2 года я принимаю бальзамы компании Global Trend. И что хочу сказать, 2 года назад, даже 2,5 года назад, живя в Москве, мне диагностировали, как сказать правильно, опухоль, по гинекологии на матке была опухоль 12 на 15. Если не ошибаюсь, но вы как специалист скажете, это да. серьезно? Миома, наверное, да? 12 на 15? Да. Ага, да. Вот. Я начала пить бальзамы. Вот по истечении 2 лет, я месяц назад была на очередной проверке, на очередном диагностировании. Делала я у одного и того же доктора постоянно, МРТ, то есть УЗИ на одном аппарате. Вот, и диагноз такой: здорово. Отлично. Вообще нет ничего, вообще опухолей, ни каких-то образований, ни точек, нет ничего. Она так была удивлена и спросила, говорю, доктор, вы же мне не назначали лекарств никаких, лечения? Она говорит, да нет, мы просто с вами решили следить, будет динамика. Но оно не лечится ничем, лекарства не помогают при миомах этих я небольших. говорю, как вы скажете, что вы на это скажете? Она говорит, я думаю, что это чудо, и благодарите Бога за то, что вы здоровы. Она у меня взяла на анализ, в общем, и все хорошо. Отличный результат. Цитология, А самочувствие как твое? Самочувствие отлично. И еще я хочу немножко обнадежить тех людей, которые мало пьют воду. Вот все тут присутствующие, многие знают, что для меня пить воду это большая проблема. А рекомендация такая, что при употреблении бальзамов нужно очень много пить воды, да? Хотя бы как минимум 2 литра. Я литр в день выпиваю, и вот при таком положении дел я мало пью воды, и у меня вот такие хорошие результаты. Еще плюс, у меня прошел цистит, у меня нормализовалась работа почек, у меня прошли судороги. Судороги были у меня каждодневные, и причем очень сильные судороги, муж не даст соврать, он все время и ночами вскакивал, бежал на мои крики и оказывал мне помощь. Вот эти судороги, свелись практически на нет. Отлично. Если там начинается судорога, я просто потяну ногу, и она прекращается. Вот такие результаты. У меня был очень сильный кашель. Не могли определить, что это был за кашель. Сначала говорили, что это